спасибо. Вот клёво. Чего сладкий? Душечку сладкий. Покушаю. Покушайте, коньячек. Я крышка чухаши. Конечно, конечно. Красиво. Не допустишь. Покушаю. Тебя что, птичка? Покушала. Да покушай. Покушай, ёшки в коробочку. Так, хорошо. Есть. Пойдем. Вот хорошо. Это сама уже работает. Такой раз. Тишечка. Если такого не просил. Да, молодец, чего хороший. Пошел. Говорит, чего? Чего сладкий? Пожалуйста, я не понимаю. Да, чего сладкий?